У всі часи жінки прагнули виглядати яскраво та неперевершено. І сьогодні викладач майстер-класів магазину біжутерії Монпасія Оксана Панкіна розкаже і покаже нам, як виготовити прикрасу для одягу. Вітаю вас, Оксана. Здравствуйте, Екатерина. сьогодні ми зготовимо таку цікаву брош, Її можна використовувати да, як для одягу, так і на сумки і ну, куди угодно, Навіть просто в домі повісить на штору, і теж буде красиво. Для работы нам необходимо выкройки, такой вот цветочек здесь 8 лепесточков, листочек и такую основу, на которой мы будем шить наши, наши э, цветочки. Фетр нам необходим зеленый и розовый, но можно выбрать любой фетр да, на цветочек, какой будет душе угодно. Клей-момент, нитки мулине, иголки, ножницы и саму основу для броши. Итак, приступаем. Мы, да, мы начинаем вырезать цветочки. Нам необходимо вырезать четыре таких цветочка. Как всегда, да, мы крепим булавочкой, чтобы не ездила, основа. и вырезаем. Так, ми вирізали наші цвіточки, да, заготовочки чотири штучки. Далі ми вирізаємо лісточки, два штучки і такі кругленькі основи для нашого цвіточка. Катерина, мені поможете вирізати, так? Да? Залюбки, залюбки. Викладаємо. Да, Я думаю, що делаем. для такого круглого елементу нам не потрібно використовувати mm -hmm. голку, так? Просто притримати. и вырезаем по Да. Мы вырезаем наши листочки. Берем иголочкой крепим. И вырезаем. Мои листочки готовы. Екатерина тоже уже заканчивает вырезать кружочки. Так, из таких у нас вышло два кола. С чем мы работаем далее? Дальше мы будем пришивать наши цветочки к заготовочке. Мы берем иголку с ниткой розового цвета. Мы берем наш цветочек и складываем его пополам и еще раз пополам. Нас должно получиться вот так. И приступаем к шитью. Мы пришиваем, начинаем шить от в серединке, да? Здесь прихватываем уголочек, стараемся, чтобы все наши четыре части, да, иголочка, чтобы прошла. Пришили. Итак, так пришиваем все четыре цветочка. Пришиваем по кругу, да, здесь мы прикладываем, да, чтобы вот так соединялось. Поки пани Оксана пришивает, я ей до допоможу и буду складывать его в формочку. Спасибо. Спасибо, Екатерина. І перешиваємо наш останній цвіточок. Наскільки ви впевнилися, шановні телеглядачі, що цей процес недовго тривалий і це можна зробити буквально, ну, я не знаю, витративши 10-15 хвилин свого часу. Але для нас час летить непомітно. Закрепляем нашу ниточку. Отрезаем. Наш цветочек готов. Далее мы берем клей и приклеиваем наши листочки с обратной стороны. приклеиваем один, далее берем другой клей, клеим мы их в нахлест, приклеиваем да, от центра, да, чтобы наш краешек был в центре, мы приклеили, далее мы берем наш еще кружочек и здесь, да, чтобы это все закрыть, некрасивое. Мы приклеиваем, закрываем. И теперь нам осталось приклеить нашу основу для брошки. Мы берем, мы применяемся да, сначала, да, вот мысленно думаем, как, когда, как будет лист, да, как будет листочек, какую сторону кому нравится, вверх, вниз, там, вот так. Мне нравится набок. Наносимо клей на основу для брошки, також можна використовувати гарячий клей. Таку прикрасу для одягу ми можемо використовувати і на пиджак, так можна одягати, можна одягати на блузу, а також можна використовувати у вигляді декору у своєму інтер'єрі. Отож, творіть разом з нами, побачимось!